30 октября сегодня 2015 года. Александр Сергеевич мотор называется. 009 690. Канал 231 Вовик. Вот немножко еще погонял его. Мотор новый, катался. Мотор тихенький, холосты не стал прибавлять. (009 690). Телефон 909 390 08 94. Корзина стоит шестерочная, новая. С ноги трогается, все четко. Все из новых запчастей, старых годов собраны. Сюда, что ли? Поэтому вопросов к качеству не должно быть. Коробочка стоит 13-зубовая, кстати, не знаю, кто как замечает, мне так незаметно. Только что передача рядом. Вот так одно и то же.
Дорога хреновая стала после дождя. Да, новая коробка, есть новая коробка. Работает коробка. Видите, тоже фирменная, старых годов, старого запаса. Приятный мотор. Что такое? Ага, ну-ка. 009 690. Вот. Все, мотор сухенький. Работает очень хорошо, самому приятно. 909 390 08 94. Руки замерзли вообще. Мирослав Михайлович канал. Заводится все. Сальничек вот сухой, кстати.